Вкусного всем! Картофель клюса или селезские картофельные клетки. Весьма нежный праздничный гарнир. Красивый и вкусный. Этот рецепт один из многочисленного семейства немецких картофельных клецок. И пожалуй самый простой из них. Главное отличие от всех других немецких. селецкие делаются только из отварного картофеля. Кило-кило 200. Которые мы отварим, добавив немного соли. Варить будем 20 минут, не то чтобы он за это время разварится, но будет вполне готов для пюре. Слегка охладим его до теплого состояния, очистим кожуру и разомнем толкушкой. Или еще современнее пропустить через картофельный пресс. Пару раз. Размяли в пюре, добавим пару желтков яйца, только желтки. Они немного свяжут массу, но при этом не сделают ее совсем плотной. Вмешали желтки, следующая добавка – картофельная мука или картофельный крахмал, если нет муки, парочку столовых ложек, а также хорошая горсть петрушки. Вмешаем, перетрем эту массу, она и все еще липнет к пальцам, а не должна, поэтому еще парочку ложек муки или крахмала добавим. Вымешаем и в конце добавим сливочное масло, размягченное грамм 100 и мускатный орех. Как правило, петрушка и мускатный орех – основные и часто единственные специи в таких кляцках. Далее плоскость посыпаем той же картофельной мукой или картофельным крахмалом. Формируем вытянутые бруски, которые тщательно покрываем мукой. Затем эти бруски нарезаем порционно, а из бляшек формируем клетки с вмятиной посередине. Это традиционная форма, отлично подходящая для подачи соусом или поджаркой. Когда все картофельное тесто использовали, можно варить. Закипятили подсоленную воду. И важно, опустив все клетки в воду, дождитесь их всплытия. Они как раз всплывают к началу кипения. Затем огонь необходимо выключить и дать им поплавать в горячей, не кипящей воде еще минут 5. И только тогда вынимать. Подают, с чем только не подают: и к мясу, и к жареному, и к тушеному, и просто посыпав жареным луком со свиными шкварками. А на праздничном столе обязательно поливают соусом или соком от жарки мяса. Они очень нежные, прямо воздушные. Так вкусно и, как видите, так просто, что просто необходимо их приготовить и почувствовать себя настоящим немецким бюргером. Попробуйте! А вам спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал Кольчма и будьте здоровы!